Все оказалось гораздо проще. Если, подгибая ноги в коленных суставах, вы чувствуете боль или похрустывание в коленном суставе, попробуйте эту простую интересную методику. Если хруст или боль в правом колене, левый локтевой сустав. Сначала хорошо растираем ладони, растираем локтевой сустав и затем делаем следующее движение. Тянем руку на себя, разворачиваем и вытягиваем назад. Делаем 5-6 раз, проверяем.